17 квітня 1875 року один англієць вигадав гру, яку назвав «Снукер». Ну, більше про цю гру. До речі, це е, гра у більярд. Це різновид гри у більярд. І більше про більярд. Взагалі ми дізнаємося у сьогоднішньої гості. До нас завітала більярдистка Юлія Соколан. Доброго ранку. Доброго ранку, Юля. Раді тебе вітати у нашій студії. Взагалі, е, досить незвично бачити дівчину-більярдистку, але таке трапляється і досить часто є е, е, хороші результати. Взагалі, розкажи більше про більярд. Які різновиди є саме гри у більярд? Е, здравствуйте. привіт. я вообще существует четыре основных вида бильярда в основном в странах бывшего советского союза самый распространенный это русский бильярд который можно сейчас найти почти везде примерно после развала советского союза стал очень популярный американский бильярд который официально называется пул но многие в народе его еще называют американка ну, потому что из америки произошел. И только примерно в 2003 году у нас начал распространяться такой вид бильярда, как снукер. Это английский бильярд. Есть еще четвертый вид бильярда, карамболь. Правда, у нас он почему-то большой популярностью не пользуется. Насколько я помню, это французский бильярд. Ну и самый снукер. В чем его вид от других видов бильярда? Самое главное отличие это то, что первое, что бросается в глаза, это, если в обычных видах бильярда на столе находятся 16 шаров стандартно, один биток и 15 шаров, то в снукере их больше. Это один биток, 15 красных шаров и 7 цветных, как их называют. Эти, и еще, что интересно в снукере играется на очки. и каждый шар стоит определенное количество очков красный стоит один шар одно очко а, а все остальные от желтого до черного 2 3 4 и так далее до 7 угу. вы, взагалі, вы, різну, вы думаете, в какими домой игры бильярд занимаетесь захопливаешься я, <laughs> я вообще играла как в русский так и в пул так и в снукер я бы с огромным удовольствием поиграла в карамболь но пока не было возможности было, были случаи, что я выезжала на соревнования по снукеру, скажу честно, лично для меня это, наверное, самый сложный вид бильярда, хотя визуально так не кажется, потому что лузы большие, а шарики очень маленькие. Это самые маленькие шары, которые э, в, во всех видах бильярда, это в снукере. То ты ездила на различные соревнования, на каких соревнованиях была и какие результаты? Были, были как чемпионаты Украины, как по русскому, так и по пулу. По снукеру в основном э, отборочная кубка Украины, кубок Украины э, участвовала. По снукеру было дело, что заняла третье место на отборочном этапе Кубка Украины. Вот Не славлюсь большими достижениями, чемпионкой Украины я не становилась, но по русскому и полу имею первый разряд по обоим видам. А смагания вообще разделяются на чоловічі чи жіночі в бильярде? Есть как смешанные соревнования, так и отдельные. Отдельно мужская сетка, отдельная женская сетка. Ну, то есть сетка соревнования. Угу. А как с мужчинами смагаться? Иногда сложно, потому что предвзятое отношение, что вот бильярд – не женское дело. Но когда доходит до дела, в принципе, без разницы, потому что бывают мужчины, которые очень сильно играют, и бывают точно так же сильно играют женщины. То есть это не тяжелая атлетика, где большую разницу имеет то, женщина ты или мужчина. Ты уже занимаешься 7 роки бильярдом, так? А как это трапилось так, что ты вырешила заняться этим больше серьезно, не на таком любительском уровне? Если честно, как ни банально, все началось именно со снукера, когда по Евроспорту начали транслировать у нас показы снукера. Это было еще лет 10 назад, я тогда только заинтересовалась бильярдом. Вот. А 7 лет назад получилось так, что я начала ходить с друзьями и затянулась. Одно за другим. И пошло, поехало. Кто твой первый наставником был? Вчителем? Если честно, у меня очень когда-то играл в бильярд, вот, и он мне рассказал про основы. Потом пришло время, когда он сказал, что все, занимайся сама. Я подумала, что сама я заниматься тоже не хочу. Нашла тренера, тренировал меня Александр Дрозда, есть у нас такой, он в основном в русский играл. Вот, и тренировалась я именно на русском. Ну, взагалі, в кожному виді спорту в більярді також є свої ну, аси так цього виду yeah. спорту. Взагалі, хто вважається найкращим більярдистом? Uh, сложно сказати, тому що в кожному віді свій лучший більярдист. То есть... ну, наприклад, там... В Україні, наприклад, можна там вважати найкращим більярдистом, гравцем снукера. Кого? Uh, в Україні. ло сказать, у нас сильные игроки, причем у нас нет такого э, однозначного лидера именно uh -huh. по снукеру. У нас очень сильные игроки по русскому бильярду, э, например, э, тарновецкий или всем известный э, поломарь, э, очень сильный игрок по русскому бильярду. Очень потенциальный, очень многообещающий игрок по пулу Артем Кашевой, киевлянин. Правда, он в последнее время в основном тоже почему-то стал играть в русский. Вот. Но это ему не мешает по-прежнему быть чуть ли не одним из лучших бильярдистов. Он многократный чемпион Украины по пулу. И есть у него призовые места даже на чемпионатах мира, но, правда, юношеского по пулу. А у Свити Туди кто краще? Гравайцы не то сама, А какая страна считается, например, лидером в игре в бильярд? Uh, ну, опять же, в каждом виде uh, по-своему. Если взять пул, то, конечно, американцы сильные. Uh, есть одна девушка из Австрии, Жасмин uh, Оушен, она очень хорошо играет в пул. Uh, если брать русский бильярд, то. Uh, там соревнуется Украина с Россией, и еще есть очень один сильный Киргиз из Киргизстана. А потом, а если в снукере, то, наверное, один из самых сильнейших игроков. Ну и плюс очень большой любимчик среди фанатов бильярда это Ронио Салливан. Он просто очень эксцентричный игрок, и он наверное, только из-за своей эмоциональности бывает и в случае, когда он не становится первым, только потому что он слишком эмоциональный, потому что в бильярде надо иметь железные нервы. Ну що ж, ось тому така спокійна вона, наша гостя спокійно все розказує, така врівноважена. І хочемо звернути увагу, як і дівчат, і хлопців. Що можете брати приклад з Юлії, яка займається більярдом вже досить багато часу і показує хороші результати. Нагадаю, що сьогодні з нами зранку про більярд, про його різновиди розповідала Юлія Соколан, більярдистка. Дякую тобі, Юля. Гарного Дякую. дня. Дякую. Ну а що ж? Ми продовжуємо, будьте з нами.